Женщина приходит с работы домой, а ее встречает маленькая дочка и говорит: мама, когда тебя не было дома, наш папа домой привел незнакомую женщину, завел ее в спальню, снял с нее трусики, положил ее на кроватку и стал ей между ног засовывать. Стоп! Я все поняла. Когда придет папа с работы, будем ужинать, я ногой дам тебе знать, и все ты расскажешь при папе. Хорошо, дочка? Хорошо, мама. Приходит папа, с хорошим настроением после работы, руки помыл, засел за стол. Мама на стол накрыла, все, сидит такая. И дочка ей раз ногой пнула. Дочка такая: мама, когда тебя не было дома, наш папа домой привел незнакомую женщину, завел ее в спальню, снял с нее трусики, положил на кроватку и стал ей между ног засовывать то, что вчера тебе дядя Вася в рот засовывал.